Куколуха, и сегодня я вам показываю как пройти письменный лабиринт. Сейчас я для начала рисую. Я название карты покажу в конце ролика. Итак, чтобы пройти эту игру, вы заспавнитесь вот здесь. И надо нажать вот на эти сыры 30 раз. И открывать дверь. Сейчас мы пойдем за сыром. Идем. Там наша любимая крыса. Идем в сейф-зону и идем обратно по коридору сюда. Обратно. Теперь уже идем в другую сейф-зону. Крысы нет, потому что бежим, пока глаза глядят. Я эту карту проходила уже довольно много раз, поэтому я знаю, где все лежит. Еще карту этой игры можно найти в Гугле, в Google Chrome. Вообще без разницы, в браузере можно найти. Вот, и уже по ней проходить. Я показываю неподробно. Просто мне раньше как-то было не совсем удобно снимать. Ну и я удалила первое видео, как пройти эту вот игру. Потому что я снимала с двух телефонов. И вот. Так как эту карту я проходила, а у тех, кто проходил эту карту, там вот, ну вот здесь вот на этой стороне будет такая лестница, и по ней уже будет краткий путь, чтобы пройти. Но я по нему идти не буду, потому что все-таки, чтобы я типа была как обычный игрок, который еще не проходил. Вот красный ключик и сыр. Если вас телепортнет, то ничего страшного, так и должно быть. Вон там синий ключ. Извините за посторонние звуки. Быстрее. В сейф-зону. Все, мы в сейф-зоне. Так вот мне будет удобнее. Вот так. Сейчас мы побежим открывать красную дверь. Тут какие-то девочки. Не знаю зачем. Правда, зачем же я написала вообще им, если их уже в живых нет? А я побежала. Правда, зачем я это написала, я без понятия. Все, мы взяли эту доску. Надо ее взять обязательно. Потому что если вы ее не возьмете, скажу, где ты решила красный ключ. Побежали быстрее. Сюда. Теперь сюда. Все, бегу сюда. Залезаю.
опять же бегу сюда, в зеленую дверь. Так вот, мы уже здесь появились, потому что мы здесь уже доходили. И эта дверь у нас была заблокирована. Но сейчас заходим в нее. Здесь у нас паркур, чтобы получить сыр. Здесь лучше проходить даже от первого лица. Если у вас не получится с первого раза, это нормально. Мне так с первого раза никогда не получалось пройти. Но сейчас я какая-то счастливая и прошла этот паркур с первого раза. И идем. Берем нашу досочку, ставим и проходим к синему ключку. Берем. Сейчас самый ответственный момент, потому что нам за 30 секунд надо очень много всего успеть. Реально, довольно много всего. Убежать. Так. Сейчас пока у нас отчет не идет, поэтому все нормально. Подожди, кто меня знает? Я. Это же ты. Круто. Ладно. Это же ты. Я сейчас, правда, скин поменяла. Ну, наверное, эта девочка просто прикалывается. Ты сейчас снимаешь? Да. Ну, немного, в принципе, общения тоже можно. Так, предложим ей дружить. Ой, пройти. Она согласилась. Ты ютубер? Да, я... Я сейчас снимаю. В принципе, это уже все знают. Они просто счастливчики. И в лайке? Нет. Только в ютубе. Нет, только в ютубе. Я подпишусь. Канал. Сейчас я им канал напишу. 2013. Мяу. Ой, так, не так. 2013 мяу. Все вокруг меня скопились. Хорошо. Немного снимем. Погнали в лабиринт. Ок. Ладно, все, пошли. Мне, в принципе, здесь есть все, что надо. Надеюсь, меня сейчас не съедят, потому что сейчас меня будут преследовать. Не знаю. Но сейчас просто все побегут, наверное. А хотя нет. Меня все-таки не все знают. Где взять красный ключ? Ого. О, могу.
надеюсь, меня сейчас не сожрут. Я сейчас мальчику показываю, как красный ключ есть. Ну, в принципе, вместе с ним тут пройду. Он не спавнится. Не знаю почему. Ну, должен, по идее, бы, как бы, ну, со мной спать. Ну, ладно. Я с прокурора еще один раз прошла. Я тут. А я все уже давно. Я все уже давно. Сейчас ко мне тут Джон. Блин, я случайно вышла. Но ничего страшного. В принципе, ради подписчиков ничего не жалко. Подожди нас, ПЖ. Я случайно... Я случайно... вышла. Ну, блин. Все. Ставим досочку. Сейчас мне надо пройти игру. Сейчас мне надо пройти игру для видео. В принципе. Блин. Я побежала. Блин. Да капец. Скамьте. Да блин. Да блин. Не все убежали уже. Блин, крыса за нами. Капец. Бежим. Ангелина, быстрее. Все, я побежала. Они с желтыми ключами? Как? Где желтый ключ вообще достать и без понятия. Так, вот у нас тут. Побежали, все. Отчет пошел. Надо сейчас как можно быстрее прийти за этим ключом. Блин, не туда пошла. Походу я не успею. Очень жаль, что, наверное, я все-таки не успею. Короче, тут
тут есть такая штукенция. Вот сейф-зона. Но сейчас я, наверное, уже... Да, к сожалению, я не успела. И вот, вы проходите в эту комнату, берете сыр. И я сейчас покажу, куда вам надо. Вы берете этот сыр, заходите в эту комнату, берете сыр. Это все вам надо успеть за 30 секунд сделать. Пошли. Я вам сейчас покажу, куда надо идти. Мы лучше через сейф-зону пройти. Спасибо. И сейчас бежим. Мальчик. Блин, нам надо туда, эта крыса туда убежит. Мальчик умер. Я, короче, я побежала, по-другому не могу. У этих людей был ключ от этой двери. Девочка, беги быстрее. Нам надо, короче, было по идее туда. И идете к этому. Сейчас понадобится, по идее, но только зеленый ключ. Я в принципе, я не особо как бы хочу проходить этот хоррор. Сейчас я просто покажу, куда нам надо будет идти. Идем за этим. И здесь нужно сюда. Вот сюда. Здесь забираю уже. Ну и здесь у вас откроется эта дверь. Вы в нее заходите. Потом, как вы вот так вот заспавнитесь, вы идите в ту сторону, где есть фонари. Обернетесь, где вы увидите фонари, идите по той стороне. А если где нету фонарей, то есть спереди либо сзади вас, вы вот так вот заспавнитесь, вот здесь могут быть фонари, а здесь нет. Так идите туда, где есть фонари. И у вас там будет небольшой скример, и вас выкинет с игры. Сейчас я покажу название этой игры. Так, название этой игры. Сейчас все прогрузится еще. Вот, Cheese Aesop. Вот ее название. И всем удачи, всем пока-пока.